В Украине идет война, и это факт. И по логике вещей военное положение нужно было вводить еще полгода назад. Но по определенным объективным причинам президент и парламент не делают это, потому что в таком случае мы лишимся определенной поддержки. Это как и финансовая, так и та поддержка, которая нам так необходима это оружие. На самом деле у нас ну, пока генштаб не способен вести адекватно антитеррористическую операцию, а в случае военного положения им даются очень большие полномочия. И тут возникает вопрос, как квалифицированно они будут управлять всем этим. Также не стоит забывать, что Запад дал четко понять России, что в случае агрессии на Мариуполь будут ужесточены санкции в отношении России. И это будет прямым поводом для того, чтобы Украине предоставить оружие. В частности, польский министр иностранных дел это заявил. Франция также поддерживает, что в случае агрессии на Мариуполе нужно будет ужесточить санкции против России. Мы также видим, что президент Порошенко подписал контракт о вооружении с Объединенными Арабскими Эмиратами. Что это дает? Прежде всего, это психологический наш козырь, и тот козырь, который мы действительно можем получить, это вооружение Украины. Сейчас ждем ответа от Соединенных Штатов, тоже Великобритании, всех тех цивилизованных стран, которые осознают, что в Украине сейчас присутствуют российские войска. Также что нам необходимо, нам необходимо, чтобы нам еще предоставляли военных инструкторов, в частности Канада, потому что, ну, из личного опыта говорю, так как ну, являюсь там бойцом батальона, что те инструктора, которые в частности нас тренировали, они действительно дают очень хорошую школу, которая помогает на передовой. Поэтому, ну, я считаю, что вводить военное положение пока не время. Почему? Потому что в первую очередь, это нам не даст возможность в нынешних условиях, когда пока мы ничего не делаем для того, чтобы бороться с той раковой опухолью, которая у нас есть в стране, это коррупция. Не будет возможности распустить досрочно Верховную Раду. Не будет возможности, опять же, распустить там органы местного самоуправления, не будет возможности провести там какие-то досрочные выборы. Поэтому нам пока это невыгодно, в первую очередь нам, простым украинцам. Ну, что еще хочется добавить, то что нам действительно нужно осознавать, что нам стоит надеяться на поддержку, но все в наших руках, и мы должны, прежде всего, общественность, прийти к тому, что у нас действительно идет война, и от каждого из нас зависит ее исход. Если кто-то не может по определенным причинам быть на передовой, защищать свою родину, ему необходимо оказывать поддержку нашим военным.